Ну что ж, здравствуйте, дорогие товарищи. Вышел релиз Репаута. И вот попробуем поиграть. Что бы там ни поменялось. Хотя, мне кажется, что они допиливали и будет, в общем-то, то же самое, что в Альфе или Бете, там где-то там. Плюс дополнительные фишечки. В любом случае, надо смотреть. Вот, специально удалил всех старых персонажей. И добавил нового, хардового. Как-то так. In 2050, humans reach beyond the solar system, competing for territory, resources, and exclusive discoveries. Within a decade, we run into alien opposition, a race called the Spiral. The merciless corporate national wars are replaced by ruthless wars between species. Earth governments unite against a common enemy for as long as it benefits the economy. CEA, Corporate Earth Alliance, and EIF, Earth Interplanetary Forces, are formed. Close to defeat, human scientists develop the Cell. A microorganism that can regenerate tissue and meld it with cybernetic parts, keeping soldiers in battle longer. The Cell 1.0 mutates uncontrollably. Mutations spreading throughout Earth and space wage war with humanity and aliens alike. By 2080, humanity loses the war and begins evacuating millions with starbound ships headed for an undisclosed sanctuary. You awake in 2084 as one of the last surviving sentient weapon soldiers. Without orders or information, you must investigate what has happened and try to survive. Ну, значит, на земле напала какая-то роса. Да. Значит, они придумали супервирус для восстановления. И, собственно, он их, землян, и погубил. Что она не получилось. Нет, нормально, смотрите. Окей. Видите? Open fire. That thing's no longer human. Good. Keep the pace. We've got to get off this ship and fast. Что-то подтормаживает. Possibility, нет. General. 105, это хорошо. Да? Да не надо, давайте. Хорошо. Вот на дисплее, наверное, я все-таки выключу рейтрейсинг. Что все красиво. That is your pet gun, your lifeline. Now we're talking. You two share an unbreakable bond, forged in relentless combat. Что есть? Ничего нет, да? Command your pet gun to crush that lock. Прикольно.
Чисто косички не было. Броник, почему такой? Как будто селшейдинг немножко добавлен. Аля эти комиксы. Прицел большой такой. Настолько удобный. Блин, принять. Ну что-то мне не кажется этой хрень. Дайте. Remember these? Grab an enhancement here. You need all the help you can get. Use an enhancement and boost your skills. Критичный удар. Наверное, даже веселей. Космическая станция, наша любимая. Да, тупой. Turn off the electricity. Scary stuff. Those units look glitched out. Better sneak past them. The light stayed off. Commander Peck under grab the crater. That small ugly mutant crawling on the floor. Иди-ка сюда. Control it now. The Peck gun pacified it. Use the crater to shoot the mutant. Make it count. Hurry, grab another crater. Yes, sadly they can make it through. Это выжила. Все перезаряжается. Блин, это мое было.
Yep, that's yours truly, the state-of-the-art synthetic mind pal. But call me Cynthia. Grab me, and let's bolt. I'll be in sleep mode until we reach a secure vessel. Clear out the monsters in the shuttle bay to unlock our ride. Okay. Cynthia. Помнится, Валенс. Колониал Маринс? Нет, не Колониал Маринс. О, это последняя хрень. Так, что за хрень? Что тут? Была такая Синтия. Очень удобная. Сюда иди. Я думал меня обмануть. Интересно, у нас есть стамина заканчивается. Окей. До меня пытается. Поехали. Ну, наконец-то. Ачивка за туториал сработала. А. Что за пустота? Ship, but diagnostics suggest it is in pretty good shape. Feel free to explore the surroundings, but you will need to embark on a mission soon. Survival's our main goal here, so locating the sanctuary tops the list. When you're good to go, our scans pick up a derelict ship nearby, which might be holding some answers. Captain Copeland, one of the rare folks privy to the sanctuary's whereabouts, apparently cashed in on that info with some mystery buyer. To track down this info, we gotta dig through her logs. Now, fair warning, odds are that ship's crawling with nasties. Not exactly a picnic, but hey, that's what you're trained for. Enter the shuttle and lift off. Что-то мне она не очень нравится. Такое ощущение, как будто какую-то непрофессиональную актрису взяли. Ладно, первую миссию пройдем. И на сегодня. Так, падение. Совладать с жадностью. Восемь.
Это было забавно. Собака. Эй-эй-эй. Я тут совсем охренел. Офигел. Ну вот, я думал, что будет рогами. Черт побери. Что-то вы, блин. Надо поосторожнее быть. Ты совсем уж подзевший. Есть что интересно. Там Игань. Не попасть туда, а жаль. Винтик. Вообще-то не принципиально.
Нет, ты будешь паки. Автохилка. Ну, здоровье нам не нужно. Все, бежали дальше. Что-то новенькое. Это интересно стало. Много. Вы офигели. Скрипт сломался, что ли? У вас просто здесь так много. Окей. Прикольно. Что-то нашли, что-то дали. Нет.
Остановимся. Бегает, да? Нужно. Ну, пока не было, да? Ну, вставай. Утро уже.
и до Лондона. Обновили. И вкус у вас, господа. Ну что у нас, Шаттл Бэй? Ну, блин, за демонят, откуда вы взялись такие симпатичные, красивые? Нет, не для, да. Окей, где-то ключ должен быть. Может быть, даже здесь. Но это не точно. Ключик. Прикольно. Раньше такой хрени не было. Вот.
общий исследовательский элемент. Поехали отсюда. Yes, мы выполнили миссию. Что-то даже получили. Off to a promising start. We've got a lead to work with. The buyer's identity for the sanctuary location is still under wraps, but we've traced them back to the Icarus. The trouble is that the Icarus was last seen in a different sector. Что-то нашли, что непонятно. We can now jump to a different sector of the galaxy. Давайте джампнем. The cell infection we were escaping from somehow got on board the refugee fleet. How many are unaffected? The only way forward is to find the sanctuary and hope many others got there. There is a lead to a refugee ship that might hold the sanctuary coordinates, but it is in another sector of the galaxy. The hub ship can make the jump. Короче, ищем какое-то убежище. И оно находится в другом секторе галактики. О. Супер. This is where you get information on discovered derelicts and select one that you want to board next. Some derelicts could unravel the mystery of the outbreak and hopefully advance us toward the sanctuary. So I'll be sure to mark them. The plot thickens. The secret buyer of the illegal sanctuary location data was from the ship Icarus. Find out who communicated with Captain Copeland. All outgoing message IDs are kept inside the communication terminal. Not to make it easy, the Icarus is being sucked into the nearby sun, so get to the info ASAP. Короче, какой-то Икарус там падает солнце, квесты. Да. Нужно... А, тут можно получить трофеи для хаба. Можно какой-то интересный багаж. О, кстати, вот Beetle Helmet, смотри. Муравьиное тело. Вот эти вот перчаточки, ну и собственно вот это все. Так, окей. Что, пойдем посмотрим, что я тут тыкался. Ничего нет интересного, да? Ну да. Но она и так мощит. Хотя весьма такое жесткое. Гармонт. Ваша мне. Ваша нам не надо, пока не интересно. Я даже не знаю, я бы, наверное, все-таки. Ну вот это холдинга. Непонятно. У меня сколько таких штук? 8 штук. Я богатый Буратино. Да, давайте тогда... Блин, а вот этих вот зато баллов.
или на это взять, черт его знает. Ну пуш, автомат пока хороший так, как есть. Давайте вот это тоже. Ну, weapon mod уже не надо, не сможем. Давай, давай. Мод. Биоскан. Ну и, собственно, вот это вот. Все, как раз таки. Все правильно сделал. Ну что ж, дорогие товарищи. Я думаю, на сегодня хватит. Это была напряженная миссия. В общем-то, игра мне изначально нравилась, поэтому я ее и прикупил. А вопрос в том, насколько она изменилась со своей публичной демки. И, в общем-то, ну, какие-то изменения, конечно, видны, то есть гораздо интереснее. Ну, в смысле, лучше изображение кораблей. Вот. Но пока что... В остальном даже не знаю. Но надо играть. Надо играть. Пока что только за счет атмосферы она мне нравится. Такая Doom Light. Не знаю. Наверное, как-то так. Но хорошо. Хорошо, мне нравится. Все. Давайте тогда лайки, подписки, шар. Вам это приятно, мне полезно. И, в общем-то, увидимся в этой или в другой игре. Все. Всем пока-пока. И не ходите в темноте и одиночестве, да? Хотя, говорят, на кладбище самое тихое и спокойное место. Ну ладно, это уже не к месту. Ха-ха-ха.